Ежегодно в республике праздник флага стараются отметить как можно оригинальнее. Если в прошлые годы проводились автопробеги, шествия с гигантским триколором, то в этом году под звуки гимна 100-метровый флаг России спускают по всей высоте башни Согласия. Именно 22 августа 25 лет назад над Белым домом в Москве официально был поднят трехцветный российский флаг, заменивший в качестве государственного символа красное полотно с серпом и молотом. Тогда и зародился этот праздник. Этот праздник объединяет всех, кто любит свою родину, кто чтит ее историю славную и многовековые традиции, кто переживает за ее будущее и работает во имя будущего нашей страны. Я желаю нам всем успехов, счастья, мира и благополучия, успехов во всех начинаниях во благо нашей родной Ингушетии и нашей великой России. Под развивающимся российским триколором в мире и согласии живут люди различных национальностей. Сегодня на празднике татары, грузины, армяне, украинцы – все они поздравляют страну с Днем флага на разных языках. Байрамınız mübarek olsun. Սրտեշնորհավորում եմ տոնը ռուսական դրոշի, ցանկանում եմ ամենալավն ու բարին։ Լավերսին Ингушетияга савлык берекет. Аминь. Каждый из цветов российского триколора имеет свой смысл. Белый – символ благородства, синий – честность, а красный – смелость и великодушие. Наши земляки тоже принимают самое активное участие в жизни нашей страны, чтобы этот флаг всегда развивался на всех больших значимых мероприятиях, таких как вот спортивные мероприятия. Мы все помним победу на Олимпийских играх нашего Назира Манкиева, когда первое золото Олимпиады для нашей страны завоевал Назир Манкиев. Во все времена любая страна должна была иметь свой отличительный знак. Когда торговые суда и караваи приближались к границам иностранного государства, их принимали лишь в том случае, если они доказывали свою принадлежность к той или иной державе. Послы гордо вносили символику своей страны. Так остается и по сей день. Первый герой Российской Федерации Сулумбек Асканов, когда совершал свой подвиг, киль его самолета был украшен триколором. Лейла Албагачиева поднимала триколор на высочайшие вершины мира, на Джомолунгму и еще на 20 других вершин. Сегодня на Столовую гору наши сограждане поднимают тот же самый триколор. Пусть у каждого из вас будет своя вершина, пусть в честь каждого из вас звучит гимн Российской Федерации и гордо поднимается государственный флаг Российской Федерации. Пусть у каждого будет своя высота, и дай Бог помощи Всевышнего, чтобы у вас хватило сил покорить эти высоты. Флаг прошел долгий путь от зарождения в империи до становления в Российской Федерации. В годы своего правления Алексей Михайлович поднимал бело-синий-красный триколор над военным судном «Орел». Петр I в своем указе приказывал всем кораблям поднимать этот флаг на своих мачтах. Он же развивался при коронации последнего императора Николая II. Это символ многих представителей, многих народов, наций нашего государства. Конечно же, я желаю нашим гражданам Республики Ингушетии и России в целом добра, благополучия, счастья, успехов. Также я хотел бы пожелать, чтобы символ нашего государства, флаг Российской Федерации, развивался над стабильным, сильным, мирным государством. День российского флага здесь отмечают и шахматным турниром. Под открытым небом в интеллектуальном спорте состязались школьники. Залина Могушкова, Майрбек Миржоев, Новости 24.